Как же много людей просил обзор этой клавиатуры. До чего же в принципе много вопросов о ней. Да вот только, стоит ли на такого внимания? В этом давайте и разбираться. Всем привет, это Akko 3087 Silent. Одна из самых расхайпленных клавиатур за счет клавиатур из линейки World Tour. Но в то же время является дико спорной из-за из-за огромнейшего количества факторов. А потому, давайте взглянем на нее сегодня поподробнее. Купить на данный момент Akko 3087 можно только в магазине Banggood, который и представил клавиатуру на обзор, за что ему в очередной раз огромное спасибо. И стоит она там немалых $84, либо 6750 рублей на момент записи данного обзора. Есть еще full size, а также 65% варианты, которые стоят от $83 за беспроводную Akko 3068, а также $120 за full size с ретро-дизайном. И, как мне кажется, с ценниками на Akko происходит что-то абсолютно дикое. У меня давно была Akko 3087 World Tour розовая, и от пришедшей на обзор Silent она никак по качеству не отличается. При этом World Tour стоила каких-то $55. Ее еще с натяжкой можно было назвать хорошим бюджетным вариантом под апгрейд для любителей красочных клавиатур. И, к слову, была у меня около года, что ли, Akko 3068 Silent беспроводная, которую еще давным-давно помог мне прокачать мой знакомый, заменив свечи на Tealios, а стабилизаторы на GMK. Кейкапы я также заменил на NJPBT Purple and White. В общем-то, вы правильно поняли, от Akko там осталась одна лишь база. И я планирую еще заменить там кейс на TOFU 65, но оказывается у них абсолютно разные места креплений к корпусам, и это полный маразм. Потому что, по идее, Таду делали Akko и Max-K, но в конечном итоге они отличаются даже в таком моменте, и это дико странно, но сегодня о другом. И, к слову, еще тогда качество Akko сильно страдало в плане стабилизаторов и так далее. Тайпинг в стоке — это просто жесть. У нее еще тогда гремели стабилизаторы. И спустя года они не изменяют традициям. Но, что самое главное, клавиатура мне в итоговом ее состоянии дико нравилась. Все, что мне от нее надо было, она выполняла. В проводном режиме работали светодиоды, а в беспроводе ее автономность доходила до 3 месяцев работы. А все потому, что в беспроводе те самые светодиоды не работали. Да и во время, когда ей не пользовались, та уходила в сон и выходила из него, если просто тыкнуть на любую из клавиш. Клавиатура тут же подключалась обратно к компьютеру, и дальше можно было за ней работать. За все время я не обнаружил ни единой проблемы, и, что иронично, она подключалась по беспроводу лучше и стабильнее Тады 68 Pro. Хоть убейте, но я так и не смог подключить Таду ни к одному из компьютеров. Она просто-напросто отказывалась обнаружиться устройствами, что бы я ни нажимал. С Akko в этом плане все было гораздо проще. А что там с Akko 3087? Вот на нее давайте сейчас и взглянем. Хоть в чем-то Akko не изменяет традициям. Приходит клавиатура в презентабельной коробке, в которой можно хоть дарить человеку без каких-либо дополнительных упаковок, но под картонной накладкой скрывается самая обычная черная коробка, в которой лежит сама клавиатура, пластиковая защита от пыли, аж 2 набора цветных кейкапов под разное настроение, а также проволочный пуллер от той самой розовой World Tour, что безумно мило, но вообще не вписывается в общий дизайн борда. Если говорить конкретно про Akko 3087, то всего есть 3 ее дизайна.
Silent с классическим бело-серебряным дизайном, ретро, взявшая за основу клавиатуру Cherry G89009 и безумно красивая 3087 SP Ocean Star. Что же до самой Акко 3087, то тут по классике. Закрытая конструкция клавиатуры, которая прекрасно проходит тест на скручивание. Также подобная конструкция отлично помогает сдерживать гул и лязгание от нажатий, и оно не такое сильное, как если бы конструкция была скелетон. Гул все еще есть, однако это обосновано лишь отсутствием шумки на дне корпуса, трей-маунтом, а также приличной полостью в нижней части корпуса. На дне клавиатуры есть 4 резиновые ножки, а также еще по 2 на каждой из ступеней откидных ножек. Ножки, кстати, очень цепкие, и что по ковру, что по голому столу клавиатуру не сдвинуть. Тут же находится разъем для модульного подключения Type-C кабеля. Он утоплен в корпус, а потому подключить к клавиатуре кастомный кабель не удастся, увы. Но комплектный кабель туда встает прям по ключам, входит туго и просто так не вылетит с клавиатуры. Если вдруг вы потеряете комплектный, запросто подойдет практически любой Type-C кабель. Просто вставать он будет уже не так крепко, как комплектный. Ну а еще есть 3 кабеля канала, с которыми можно вывести кабель в одну из сторон, куда вам удобно. Кейкапы очень даже неплохие. Акко единственное, кто прямо пишет, что у них не чистый ПБТ. Хотя, возможно, для кого-то новость, но у Durgot, Keycool, Keymove и так далее также не чистый ПБТ. И тем не менее, выполнены капы хорошо. Из-за верхнего расположения диода тут OEM профиль. Стенки кейкапа очень толстые, а структура кейкапа гладкая, что не часто встретишь. Даже не знаю, что тут еще добавить. Кейкапы просто хорошие. И в принципе, кое-как соответствуют цене клавиатуры. Но весь пиздец начинается, когда речь заходит о свечах и стабилизаторах. Вообще у Акко есть как клавиатуры на Cherry, которые в последнее время сильно подводят своим песком. Чуть ли не в каждой клавиатуре, куда их ставят. Но есть и клавиатуры на своих в кавычках свечах. Акко Pink, Orange и Blue. Почему же они на не своих свечах? Ну, делают их Huano. И, в принципе, вы правильно поняли. Pink линейные, 45 грамм на точке активации. Увы, данные по bottom out не завезли. Orange тактильная, также 45 грамм. И Blue кликающая, 60 грамм на точке активации. У игромана уже был обзор на World Tour с Orange свечами, и по классике Bump Orange абсолютно невыразительный и скорее грязный с типичным песком. Но вот Акко Pink штука странная. Я очень давно покупал ту самую World Tour на Pink свечах, и они мне показались довольно перспективными. Они были очень плавными, но был большой вобл топа стема. А еще шатались сами свечи прямо в плейте, что некоторые умельцы решили проклейкой изоленты, либо же пластыря на месте установки свеча. И тогда свич не шатался. А если еще и свич-фильм проложить, да еще и смазать, могла бы выйти ну просто сказка. Но что мы имеем сейчас? Абсолютно такой же песок, как и у Cherry. И нет, это не от случая к случаю, иначе бы на клавиатуре некоторые свечи не имели песка. Но нет, абсолютно каждый свич из всех 87 конкретно песочит. А значит это, что четко ощущается трение стема в корпусе с другими пластиковыми элементами. И не факт, что это исправимо с маской, потому что я уже мазал Cherry, и там все еще было ощущение трения после смазки. Но при этом свечи все так же сильно воблят, как это было и раньше. И да, сильнее, чем воблят гатероны. И это при том, что существует гатерон KS3, который стоит копейки, а вобл убрали и сделали стем из полиоксиметилена. Стабы вообще тихий ужас.
Мне часто кидали вот такие черно-красные стабилизаторы на AliExpress. Мол, как они вообще? И я не зря боялся за их качество, подозревая, что там все ну совсем плохо. И обычным грохотом не обошлось. Помимо этого, клавиши банально ужасно стабилизируются. Нажмешь на одну сторону, кейкап вылезает с сустава с другой стороны. И так на каждой клавише. Как я уже и говорил, дно корпуса ничем не заполнено и пустоты в нем очень много, что даже ощущается при тайпинге, уж не говоря о звуке. Собственно, просто послушайте это сами. Что мы имеем в итоге? Откровенно завышенный ценник. Цена в $50-60 за нее была самой адекватной и оправданной. Зато очень богатая комплектация. И можно разнообразить внешний вид клавиатуры как только захочется. Очень много дизайнов клавиатур на выбор. Когда-то их было еще больше. Были полностью белые, полностью черная клавиатура, и самое прикольное, как раз таки розовая World Tour. Но Акко часто выпускает новые дизайны, поэтому в будущем список пополнится еще чем-то, это уж точно. Свечи ухудшились в качестве, и теперь, помимо воблющего топа, еще и ощущается трение, что не есть good. Особенно учитывая, что они были ну очень плавными и без песка. Стабилизаторы вообще ужас. Стабилизировать не стабилизирует, а о смазке даже говорить не приходится. Тут бы она определенно не помогла. Поэтому рекомендовать ее могу лишь тем, кто хочет взять сильную клавиатуру и готов ее дорабатывать. И вот, кстати, о доработке. К сожалению, я уже физически не успеваю к 11.11 ее еще и смазать полностью. А тут еще и заказы по кастомам поступают один за другим. Поэтому у меня вот какое к вам предложение. Если вы хотите, чтобы я довел клавиатуру до ума и показал, что можно с ней сделать, чтобы была прям конфеткой, покажите это. Собрать за неделю 1500 лайков для вас как нефиг делать. Поэтому я примусь за модернизацию, когда под этим видео мы соберем ну хотя бы 2500. И тогда будет прям пошаговая инструкция по доработке от распайки до смазки. Я в вас верю. А чтобы ускорить процесс, помогите в продвижении видео, комментариями и скидывайте видео своим знакомым и друзьям. На этом же видео подходит к концу. Я же напоминаю, что были вы и, надеюсь, останетесь на канале Вольдемар. Делитесь своими в комментариях, а мы услышимся уже совсем скоро. Всем удачи и до скорых встреч. Пока-пока.